Всем привет, с вами Казмун ТВ. Ну что ж, а теперь давайте разбираться непосредственно, почему я выбрал именно данную модель, почему в принципе я выбрал данный бренд Tefal и как в принципе выбрать электрочайник. Это довольно-таки актуальные вопросы, в принципе многие не заморачиваются, пришли в магазин, выбрали дизайн и ушли. Но есть несколько основных моментов при выборе электрочайника. Самое первое – это мощность. Ну и, соответственно, конечно же, чем больше мощности, тем вроде как должна нагреваться вода быстрее. Это не всегда так, но зачастую это так и есть. К примеру, небольшие потери, да, из-за конструкции определенных моделей чайника, и иногда вода может закипать в тех или иных конструкциях быстрее или медленнее. Оптимальная мощность чайника 1,5-2 киловатта, то есть он не сильно будет мощный и, в принципе, достаточно быстро будет нагревать воду. Но следует учитывать один факт. Если у вас старая проводка, старые провода, старые розетки, то мощный чайник покупать не рекомендуется. Исключительно чисто из вашей безопасности. То есть вы можете электрочайником сильно нагрузить сеть, да, там будет включена микроволновка, холодильник, бойлер, и вы добавляете чайником, и у вас убивает, допустим, автомат, если у вас слабая проводка и слабый стоит автомат на ней. Вот. С мощностью мы разобрались. Второй немаловажный фактор – это материал корпуса самого чайника. В данном случае это пластик, да? У нас чайник сделан из пластика. Также существуют еще чайники в металлическом корпусе. Также могут быть еще в керамическом и стеклянном. У каждого материала есть как свои плюсы, так и минусы. Начнем мы непосредственно с пластика. Пластик – самый дешевый материал, и он зачастую используется в бюджетных моделях чайника. Но я не скажу, что пластик – это очень плохо. Первый плюс пластика, то есть вы нагрели чайник и в принципе можете взять его в руки, да? Потому что обжечься через него, довольно-таки сложно из-за теплопроводности самого материала. Зачастую в хороших чайниках используют нормальный пластик, да? И за счет того, что теплопроводность меньше, чайник больше останется теплым, да? Горячим, теплым, в зависимости от того, сколько он будет стоять. Далее переходим к металлу. Металл, конечно, смотрится очень дорого, премиально, но у него есть один недостаток. Это то, что, в принципе, с металлом можно обжечься. Есть, конечно, комбинированные версии металлопластик, там этот момент исключается. Но если чисто корпус металлический, то есть вариант, если вы дотронете к чайнику, можно получить небольшой ожог. К плюсу металлического чайника то, что там более надежный корпус, более визуал у него красивее. И немножечко легче за ним ухаживать. Вот. Кстати, за пластиком тоже легко ухаживать, если это нормальный, хороший, качественный пластик. И опять-таки еще вернусь к пластику. Нормальный, качественный пищевой пластик, как в этом чайнике Tefal, он не воняет, при первом запуске никакой вони нету. Ну, конечно же, если вы купите чайник там буквально там за $4, то вы получите, возможно, даже не пищевой пластик и будет идти вонь, что очень-таки плохо и скажется сильно на качестве воды внутри чайника. Далее, третий материал. Третий материал – это стекло. Это довольно-таки новая тенденция. Сейчас начали делать много стеклянных чайников. Они очень красиво смотрятся, но у них есть также свои минусы. Самый первый минус – они очень хрупкие. Зачастую производители экономят и делают тонкие стекла, и при случайном небольшом цоканье эти стекла просто разваливаются, разбиваются и все. Также у него, как и у металла, существует возможность именно обжечься об корпус за счет того, что оно зачастую очень тоненькое. Ну и керамические модели чайников, честно говоря, о них мне мало что известно. Их производители выпускают мало, они довольно дорогие керамические модели. И зачастую больше используются как заварники, да? То есть на пару чашек воды закипятили, заварили в них и все. Она, в принципе, не такая хрупкая уже, как стекло, качественная керамика. Вот. Ну, в принципе, и, наверное, на этом все. Конечно, очень дорого. Также существенный недостаток, очень дорого, если еще это ручные росписи, да, если имеется в виду керамику хорошую покупать, я думаю, там какая-нибудь ручная роспись должна присутствовать, как минимум. Следующий компонент чайника, это, конечно же, нагревательный элемент. С мощностью мы уже разобрались, а нагревательные элементы есть двух типов. Есть с открытым теном и есть с закрытым, да, теном, где нет контакта с водой. Открытым теном чайники уже перестали практически выпускать,
То есть там идет такая спираль, она непосредственно находится в воде, окутана водой, за счет чего происходит довольно-таки большая накипь на ней, эти модели быстрее выходят из строя, и производители зачастую уже практически везде отказались от этих моделей, и сейчас делают скрытые элементы, да, дисковые, как в данной модели. Там стоит внизу нагревательный элемент, который греет диск, и сам диск уже является нагревательным элементом, там разные конструкции есть. И за счет того, что в дисковом чайнике нет соприкосновения непосредственно с теном, то накипи на этом диске происходит меньше. Дальше еще на чайнике, конечно же, нужно обратить внимание на подставки. Подставки, вот зачастую подставки вот такие вот идут в чайниках. В бюджетных моделях провод здесь просто скручивается. Длина зачастую не превышает 1 метра. И метр, я вам скажу честно, это довольно-таки редкость. Вот. Есть подставочки, в которых можно отрегулировать длину кабеля, и он сматывается прямо внутрь. Допустим, в этой бюджетной модели здесь надо просто один оборот сложить, защелкнуть и все. В некоторых даже защелочек нету. Вот. Ну, в принципе, по подставочке также все. Также наличие фильтров в чайнике тоже небольшой придает и вес. Да, казалось бы, вроде там фильтр в носике стоит копейки, а поставив его в чайник, вы уже не будете чувствовать дискомфорт, да, когда там ей появилась накипь, то есть в чашке она у вас не будет оказываться, она будет застревать в фильтре, а фильтр вы можете спокойно потом мыть. Следующий немаловажный этап – это конструкция самого корпуса. У нас есть чайники в обычном корпусе, есть чайники в двойном корпусе. Двойной корпус, то есть имеется в виду, что он работает как термос. То есть вы нагрели чайник, и он не будет остывать так быстро, да, водичка в нем. Но, честно говоря, это довольно-таки спорный нюанс. Для кого-то это нужно, для кого-то это не нужно. Я считаю так, если вы хотите покупать для правильной заварки чая, да, там определенной температуры, то лучше уже покупать термопод. Вы там можете точно отрегулировать температуру. А переплачивать за двойные стенки в чайнике, я, честно говоря, не вижу большого смысла. Но факт остается фактом, что корпуса бывают одинарные и двойные. Да? Дальше, немаловажные индикаторы – это как защита от перегрева. То есть, если вы включаете чайник и в нем нет воды, то чайник, если в нем отсутствует защита от перегрева, в ней тен просто перегорит, а в нормальном чайнике чайник просто отключится. И эта минимальная защита также может уберечь вас от пожара. Для некоторых важен индикатор нагрева, да? То есть в некоторых моделях есть подсветка на этой клавише и где-либо индикатор, в некоторых моделях нет. В некоторых моделях есть подсветка внутри чайника, то есть через вот эти окошки красиво видно, как подсвечивается. Зачастую это оснащаются стеклянные модели, где полностью стеклянный чайник и очень красиво смотрится подсветка внутри чайника. Также для меня немаловажную роль играет окошечко. Вот это окошко, где мы можем увидеть уровень жидкости. Да? Допустим, не всегда же нужно кипятить литр. Это, честно говоря, не экономно кипятить литр воды для одной чашки чая. Конечно, идеально, если есть такие метки деления, вот как здесь, да, на одну, на две на чашки чая. Обычно я наливаю на 2 чашки и кипячу воду. То есть это гораздо экономит электричество в вашем доме, а соответственно ваши финансы. Далее есть конструкция крышки. Зачастую у чайников откидная крышка. Она может как откидываться как вручную, так и нажатием где-либо какой-то кнопочки. В данном случае у нас просто вручную открывается. И есть модели, оснащенные просто откручивающейся, полностью снимающейся крышкой. Откручивающая, снимающаяся крышка, с одной стороны, вроде как казалось бы неудобно, но это очень практично. Потому что очень часто болезнь у этих чайников именно вот это крепление открывающейся крышки. Очень часто выходит именно вот это крепление, оно ломается, пересыхает, что-то с ним происходит от неправильного открывания, оно ломается, и крышка просто уже не открывается, либо болтается, либо что-либо еще, там как-то различные варианты поломок есть. То есть тен еще работает, корпус работает, можно в принципе воду кипятить, но уже крышка, когда сломана, уже вроде как не камильфо. Выбирать, конечно же, вам. Просто снимаем крышку открывающуюся, либо открывающуюся. Просто вам доношу свои мысли и свой опыт использования электрочайников. И теперь давайте подводить итоги, почему я купил именно данный чайник Tefal. Самое первое, бренд. Очень долго я выбирал между разными брендами, но Tefal, честно говоря,
хоть и китаец, да, но за брендом своим следит. То есть он делает качественную продукцию на заводах Китая. И это факт. То есть не все китайские вещи плохие, я уже не раз это повторяюсь. Да, есть no-name Китай, а есть производители, которые делают свою продукцию на китайских заводах. Они удешевляют цену, свою себестоимость продукта, но не теряя при этом качества. И Тефаль является явным представителем такого бренда, который не теряет качества. У меня на работе подобный чайник стоит уже 8 лет. И с ним, честно, вообще ничего не происходит. И также у него открывающаяся крышка просто съемная. Поэтому проблем вообще с ним нету. И я очень доволен этим брендом. И именно этот фактор немаловажную роль сыграл при выборе бренда. Теперь, по технической конструкции, как я и говорил, переплачивать за двойную стенку на чайнике я не хотел. Здесь у меня простая стенка. Красота, честно говоря, особо мне не нужна была. Мне не нужен был премиальный металл. Я сделал выбор в пользу пластика. Почему не выбрал стекло? Честно говоря, по той причине, что оно очень хрупкое и легко его разбить. Керамический чайник я, честно, даже не рассматривал. Поэтому у меня оставался один выбор – это пластик. Хороший пластик, как вы видите, он не уступает по красоте с металлом. Он выглядит очень хорошо. Мне нравится. Наличие сеточки, откидываемая крышка, защита от перегрева. И в совокупности, перебрав кучу моделей, я остановился на выборе именно вот этого черного чайника Тефаль. Модель его КО 299-830. И я уверен, что я не прогадал. Ну что ж, если у вас сил хватило досмотреть это видео и мои рассуждения, пожалуйста, поставьте мне лайк. Поддержите меня подписочкой на канал. Ссылочку, повторюсь, на данный чайник, который я покупал в магазине «Розетка», вы сможете также найти у меня внизу в описании под видео. Если вдруг у вас остались какие-либо вопросы по этому чайнику, возможно, даже вы можете меня спросить, как он у меня в эксплуатации, какие есть проблемы. Это все спрашивайте меня внизу в комментариях под видео. Ну что ж, и в принципе на этом все. Всем спасибо за внимание. Подписываемся на мой канал, ставим пальцы вверх. Всем пока!